Рассказывайте про казачьего лопа, а мы слотино. Я вам ]ıyorlar. рассказываю, знаете, о чем что нам делать? Играция, как в Задоринка не Смотрите, я вам зачем это рассказываю, чтобы вы понимали, что я. Как он будет работать? Я вам рассказываю то, что сегодня я имею в виду. У нас нет задоринка слотино. У нас нет его. Казачий повелитель будет задоринка слотино. Ведьеслав. зачем рассказываю? Как вы видите проблемы, какие есть у слотино, и как мы их будем решать? Сейчас, сейчас, друзья. Я просто хочу вам сначала рассказать вот тот опыт, что я пришел сюда не уши тереть, а я пришел вам поделиться опытом. Я хочу свой опыт, приобретенный в казачий лопане, внедрить его на будущую Дерачевскую территориальную объединенную громаду. Поэтому я вам расскажу о своей работе, что нам удалось сегодня отремонтировать полностью все дома. Высотные шести четырехэтажные дома, абсолютно новые крыши. Шесть домов с новыми, абсолютно новыми крышами, линевками, отливами. Все отремонтировали двухэтажные дома, 32 дома. Где полностью поменяли крыши, где частично, коньки, подшивки, козырьки над подъездами, свет по над всеми подъездами поделали. Мы восстановили жилой фонд практически весь. Там два дома, по-моему, остались, которые мы не успели доремонтировать. Нам удалось поднять культуру на высокий уровень. Сегодня в Казачьей Лопане в 2016 году был признан будинок наикращим будинком культуры в Харьковской области. У нас театры. Сегодня Народный театр Украины взрослый, Народный театр детский. Потому что дети сегодня развиваются. Молодежь сегодня принимает участие в театре. Наш театр поехал в Одессу, выиграл конкурс Малых театров Украины. Нам предлагали ехать в Болгарию выступать. Поэтому, когда чалопа сегодня стала действительно поселком городского типа, мусора нет, дороги восстановлены. Структура развивается. В центре везде мы поделали асфальт, пешеходные дорожки, клумбы. Водоотведение сделали, чтобы не было подтоплений магазинов и частного сектора. Правильно сделали Вы не просто а вызвали институт э, Сточных вод с Харькова. Приехали специалисты, просчитали, сделали проекты, чтобы вода ушла в речку лопать. И сегодня проходит дождь или весенний поводок. Нигде в Казачи нет луж в центре. Вся вода уходит, центр чистый, грязи на ногах нет, бюджет сбиржен. Сегодня работа в штате настроена так, что коррупции нет. Да, в раньше была коррупция. Когда я пришел туда работать, за каждую справку говорят, брали деньги. За каждое решение сессии брали деньги. За приватизацию земли деньги. Вот за что не приди, везде брали деньги.